не надевая кучу цацок. Я ровный пацан, и вместе с Остом ищем истину, как Холмс и Ватсон. Нас было двое, два щенка в огромном мире, но блядство давит пресс, как будто вес огромной гири. И белый чистый лист бумаги, отпустите Христа ради. События, как жизнь собаки, и не вскопать их из хрестоматии. И белый чистый лист бумаги, отпустите Христа ради. События, как жизнь собаки, и не вскопать их из хрестоматии. Мы как Маккартни и Леннон, как Эдди Брок и Веном. Настанет время и закончится срок нашего плена. Я устал от этих демок, ловите брази с Остом. Мой куплет этапом шел прямо из Азии в Москву. Мы решили делать шоу до безобразия. Поздно, жизненный опыт большой, и все серьезно по-взрослому. Но уже за тридцаху я никчемный бездарь, и рифмую не в тах, а про времена неизвестные. Раньше не было закладок, тупо баяны в подъездах кирпичами. Зарплата нет Хуга, Армани, Гермеса. И молодежь ходила в клубы в кармане без веса. Куда они пропали все, теперь мне неизвестно. Кинолента, мы живем в ожидании одного момента. Не читал сценарий, я не знаю свою роль. Мне нужны афиши, и я точно не главный герой. Холла, каждому добра поменьше лести, чтобы в дом не приходили плохие вести. Холла, каждому добра поменьше лести, чтобы в дом не приходили плохие вести. Молодой, но жизнью поносила. Ой, что есть мощи силы. Один в поле воин, у меня война с самим собой. Валит густой дым, да, прямо под ногой. Ты молодой, но жизнью поносила. Ой, что есть мощи силы. Один в поле воин, у меня война с самим собой. Валит густой дым, да, прямо под ногой. Мама говорит, не будь таким самоуверенным, но я уже привык и все делаю по мере. Иногда приходится пускаться во все тяжкие, но счастье не построишь ты на лодке. Ассасин еще, банкиров. И это сладкий дым заглушит все проблемы, быть вечно молодым, дарить любовь и веру. И это сладкий дым решает все дилеммы, стирая твое время. Пришел конец поэме, я начинаю заново. Все, что было, замело. Если начал свое дело, я иду до талого. И начинаю заново. Все, что было, замело. Если начал свое дело, я иду до талого. Ты молодой, но жизнью поносила. Ой, что есть мощи силы. Один в поле воин у меня. Блядь, ну давай ты. Рифа, убивайте, он из дома вышел. Чё, так можно было, что ли? А чё так можно было? Вот это удача! Драйв, лежать! Кепарду! Ой, красота! Ты видал, он зашёл такую в игру и из дома... Да Дима вообще от жизни охуел, наверное. Бедный Сепард. Че, как Коля полетел! Как его не банят? А я он к админу полетел. А, там Машука стоит с Эмисом. Нормально. Ой, как ты что сказал? Все, назад, на серу побежали. Слушайте, пацаны, я зашел в игру, я в игре кого забрать, где говорить. Мы назад у Перифа бежали. Григоля такой, ха-ха-ха, идет, сука. Блядь, сука. Потому что Вова ебучий со своими марш-бросками кормил. У вас тут сборище, вы что бегаете, пацаны? Давайте. Первый тот успел. Спокойно. Да, остальные это марш-броски. Первый тот успел, пока, помидор. Нет. Нет, слышишь, помидор? Я кикнул, говорит. У меня газа есть. Как с вами воевать, я не понимаю. Помидор, ты... У тебя машина есть, я думаю. А, не-не, с друзьями были. Да ладно себе. Я ты ебал, ты вот так сразу был. Где нахуй, блядь, похуй, похуй на Украину, похуй, блядь, на всех, блядь. Блядь, уже рабит в спину, ну что за черт? А, еще, я понял вас. Похуй на Украину? Саня, вот это украинец, блядь, не защищает украинцев, блядь. Мальчик, подвинься, блядь. Я же говорю, вспомнил, как играть. Сука. Блять, я так еще не умею, блядь. Стой, последний раз.
Давайте вот, через раз перекаты постреляем. Сразу у меня 4 или 8 их стоит. Давай еще раз, бля, окей, бля, дай бомба. Куда мы ездим, бля? Не знаю, скидите нахуй, мне такие. Слышь, там? Да ну тебя нахуй, ты что-то жесткий перекат. Я, блядь, сейчас не умею. Разучился, блядь. А Сэмки так умеешь, блядь? Алло, Сэмки. Что такое? Сэмки так умеешь, блядь? Ты типа с глазу мне GTA ставишь, не ставишь? У меня Ambient Occlusion стоит. Че это такое? Это в NVIDIA настраивать можно, но Панч, давай без этого, ты еще со спридом орабишь. С каким спридом, блядь? У меня, блядь, сприда никогда не было. Блядь, иди нахуй. Вот кто тогда свои 4? Никто, блядь, я с М4 только стреляю. Я старый добрый этот Панч, просто, блядь. Это есть. Ого. Ну, сейчас сильный очень. Все, все, по одному берем, да. 3 минуты для капта. Как ты машинный? Нам вообще похуй, ебать. У них уже свой кап. Мы сейчас заходим. Самурай будем ебашить нахуй, блядь. Пока, блядь, кто-то не признает свою слабость, блядь. Стеночками бегаешь. Блять, братан, как научился, блядь, в 2012-м, так и играю, блядь. Маленький, блядь. Один косарик под крем. Держите просто, да и все. Они сами. Ты говоришь, колес? У тебя тактика. Один косарик под крем, и стеночка, и все. И сиди и стреляй себе спокойно, блин, пулемет держи. Это страшно, блядь, а вдруг сейчас, блядь, прибегут 12 человек. Ебать, ты что там пулемет взял, ебать? Сука, за стенками бегать своими, но ебаный пальцы. Ага, да блять, не умею я по-другому, извини, блядь. Да что вы там, плюсешите там, отводите нахуй, блядь. Я только умею от стеночек хуярить и так, всё. Сейчас на капку идём. Давай, это давай, еще порабить. Артём. А? Артём. Иди сюда. Артём! Блядь! А, да, я. Ну, ладно, ладно, пойдем. Конечно, ты сильнее, Саня, блядь, я не спорю, пойдем. Поехали. А, понимаю. Ну тебе пизда, долбоёб ебучий, ты понимаешь, что у меня нахуй было, блядь, 400 арабки нахуй, 120 генлам нахуй. Ты понимаешь, что это? О, Морец обоссал бомжара. Да он еще и сам был, урод. Нет, я был без сала. Расскажи мне, я видел, как ты Васю убил без сала. Он на метле прилетел, что ли? Нет, он на велосипеде. А, сука. Миша, блядь. Давай, Володя, стартуем, давай, я тебе скоро пойду. Володя, ну 4, нажми спорт режим, включи. Включил. Поехали. А куда еду? Ну по прямой давай стартанем. За гетто как выйдем. Давай. Финиш это гетто тракон. Давай. Готов? Ну вот я же буду солью. Раз, два, три. Ля-ля-ля, вырывается. Володя лодки вырывается. Или сзади летит внутри. Но! Василий Лопес врубает Альтуху! И полетела! Там Гагуля сзади летел, вы видели? Володя просто, по-моему, турбо включил, да? Я не включил, блядь. Давай дорезку рифту там, блядь. Давай. Надо перезайти в машину, чтобы нитро откатилось. А чё, Вася, чё ты встал? Что ты делаешь, Вася? Я помню, как 15 первый раз любовь. И нам сносило голову от тех девчат. А помнишь, как тайком на нашем выпускном мы мимо всей охраны пронесли вискарь. Тогда мы дали клятву, что не разведут нас ни девчонки, ни работа, ни года.
И вот мы повзрослели, я один стою. Как жаль, что я не уберег тогда тебя. В облаке твоем душа, ты смотришь на меня вот уже второй год. А мне никто не сказал, как это трудно, когда друзей не позовет. Мы ведь клялись, что с тобой вместе взорвем все клубы в нашей стране. Видишь, почти удалось нам это с тобой. Жаль, что тебя рядом нет. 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 Тебя рядом нет. Тебя рядом нет. Тебя рядом нет. Не молчи, если вдруг надумал куда-то уйти. Если вдруг решил, что ты снова один. Мы ведь друзья с тобой, а не враги. И на дно не закончился мир. Если вдруг я думал куда-то уйти. Если вдруг решил, что ты снова один. Мы ведь друзья с тобой, а не враги. И на дно не закончился мир. Не закончился мир, не закончился мир. Молчи, если вдруг надумал куда-то уйти. Если вдруг решил, что ты снова один. Мы ведь друзья с тобой.